Здравствуйте! Рада вас приветствовать на своем канале. Я Наталья Леонидовна Беленькова, врач-диетолог, врач-терапевт. Сегодня бы я хотела поговорить о такой важной теме, как хронический кашель. Длительный кашель является часто встречаемой патологией и может говорить о наличии серьезных заболеваний. Досмотрите это видео до конца, чтобы не пропустить такие заболевания. Кашель является защитным рефлексом, направленным на очищение дыхательных путей от посторонних веществ и продуцируемой слизи. Кашлевые рецепторы расположены в дыхательных путях, носу, придаточных пазухах, глотке, гортани, трахее, бронхах, плевре, а также располагаются в слуховом проходе, евстахиевой трубе, перикарде, диафрагме, в желудке, дистальной части пищевода. Такая локализация рецепторов обуславливает возникновение кашля не только при заболеваниях бронхолегочной системы, но также и при нелегочных причинах. Кашель подразделяют на острый длительностью до 2 недель, подострый 2-4 недели, затяжной 4-8 недель и хронический кашель, длящийся более 8 недель. Раздражающие факторы, приводящие к кашлю, подразделяются на термические – это холодный воздух, сухой воздух, химические – это вредные аэрозоли в воздухе, например, на вредном производстве, физические – назальная слизь, дым, крошки во вдыхаемом воздухе, мокрота, инородное тело, давление опухоли. Также к раздражению кашлевых рецепторов приводят некоторые препараты, например, ингибиторы АПФ, используемые для лечения артериальной гипертонии, цитостатики. Также к раздражению кашлевых рецепторов приводят медиаторы воспаления, аллергены. Также имеется поствирусный кашель, развивающийся за счет повышения кашлевого рефлекса. Это связано с гиперчувствительностью кашлевых рецепторов и может продолжаться после перенесенного вирусного заболевания до 3-8 недель. При длительном и интенсивном кашле могут быть осложнения, такие как кровохарканье, спонтанный пневмоторакс, переломы ребер, формирование или увеличение диафрагмальных и паховых грыж, головные боли, нарушение сна, недержание мочи. В гортани вследствие кашля могут формироваться полипы, воздушные кисты гортани и другое. Наличие кашлевых рецепторов в пищеводе, диафрагме, в желудке приводит к необходимости проводить дифференциальную диагностику кашля с грыжей пищеводного отверстия диафрагмы, с гастроэзофагальной рефлюксной болезнью, постхолецистектомическим синдромом, постдиафрагмальным абсцессом и другими заболеваниями. Так, например, в гастроэзофагальной рефлюксной болезни, когда заслонка между пищеводом и желудком полностью не смыкается, идет заброс кислого содержимого желудка в пищевод, там щелочная среда, идет раздражение пищевода, возникает воспаление, эрозии пищевода. Так вот, при гастроэзофагальной рефлюксной болезни кашель связан с приемом пищи, возникает во время приема пищи и сразу после приема пищи, связан с приемом определенных продуктов. Кашель возникает, когда вы встаете с постели, преимущественно может возникать ночью. Кашель без отделения мокроты сопровождается изжогой, чувством жжения за грудиной, может быть отрыжка. Кашель уменьшается на фоне приема антирефлюксной терапии, то есть терапии, которая повышает тонус заслонок. Кашель при бронхиальной астме. Имеются характерные для астмы признаки. Кашель сопровождается свистящим дыханием, сопровождается чувством нехватки воздуха. Чаще это ночной кашель. Также эпизоды кашля возникают каждый раз после перенесенного ОРВИ или провоцируются холодным воздухом, физической нагрузкой, аллергенами. Хорошо реагируют на прием бронходилататоров ингаляционных. Характер кашля. Кашель с мокротой, но мокрота вязкая, стекловидная. Если причиной кашля является
ринит или синусит, то характерны следующие признаки: заложенность носа, избыточная слизь в горле или слизь стекает вниз по задней части носоглотки, и может быть зуд в носу или чихание, потеря обоняния. При туберкулезе легких постоянное покашливание, сухой кашель, может быть незначительный субфибрилитет, то есть подъем температуры до 37-37,5, особенно в вечернее время, снижение массы тела. Если кашель связан с хронической обструктивной болезнью легких, то здесь имеется длительный продуктивный кашель. Также на фоне повышения температуры тела может быть одышка. И очень часто хроническая обструктивная болезнь легких возникает у заядлых курильщиков. Они находятся в зоне риска развития Хоббл. Золотым стандартом обследования, подтверждающим Хоббл, является исследование функции внешнего дыхания. Проводят спирографию с бронхолитиком. Это позволяет также провести дифференциальную диагностику между Хоббл и бронхиальной астмой. При Хоббл проба отрицательная. При раке легких кашель мучительный, с болью в грудной клетке, может быть кровохарканье, снижение массы тела. Кашель при патологии сердечно-сосудистой системы связан с воздействием на кашлевые рецепторы, которые находятся в перикарде, в средостении, и связан с такими хроническими заболеваниями сердечно-сосудистой системы, как ишемическая болезнь сердца, тромбоэмболия легочной артерии, пороки сердца, может быть при хронической сердечной недостаточности, при аневризме аорты. Кашель здесь сопровождается с отделением слизистой мокроты с примесью крови и другими признаками сердечной недостаточности. Такие признаки, как одышка, выраженная слабость, отеки нижних конечностей. Локализация кашлевых рецепторов в области слухового прохода и в стахиевой трубе обуславливает возможность развития кашля при патологии лор-органов. Например, синдром постназального затека, как я сказала, это ринит и синусит. Также может быть кашель при наружном отите, серных пробках. Кашель при приеме препаратов, таких как ингибиторы АПФ, бета-блокаторы, цитостатики. Здесь кашель сухой, то есть непродуктивный, и исчезает после отмены препаратов. Так, при назначении ингибиторов АПФ, самые известные из них это энолаприл, на него, кстати, чаще всего и бывает кашель. Кашель появляется через несколько часов, через несколько дней, вплоть до 6 месяцев и более после начала лечения ингибиторами АПФ. Также ингибиторы АПФ, это важно знать, повышают чувствительность кашлевых рецепторов, поэтому они могут усиливать кашель при кашле, вызванный другими причинами. Имеется также психогенный кашель, он постоянный, навязчивый, без видимой причины, то есть нет признаков ни ОРВИ, ни другой соматической патологии, не сопровождается другими симптомами, такими, например, как одышка, свистящие хрипы, возникает в стрессовых ситуациях, проходит при разговоре, при приеме пищи, исчезает ночью. Наличие значительного количества мокроты говорит о том, что здесь имеется заболевание бронхолегочной системы. В случае продуктивного кашля необходимо проведение исследования мокроты. Оценивается запах, цвет, объем мокроты. Проводится бактериологическое исследование мокроты. Также проводят микроскопию мазков, окрашенных по грамму. Определяется чувствительность бактерий к антибиотикам. Также проводят исследования мокроты для исключения микобактерий туберкулеза в мокроте, то есть для исключения туберкулеза легких. Слизистая мокрота чаще бывает при острых респираторных вирусных инфекциях. Гнойная мокрота характерна для бактериальных инфекций дыхательных путей. Имеет желтый или зеленоватый цвет. Ржавая мокрота характерна для крупозной пневмонии. Тугая, стекловидная для бронхиальной астмы. Имеет значение и количество выделяемой мокроты. При нагноительных заболеваниях, например, абсцесс легкого, гангрена легкого, бронхоэптатическая болезнь, мокрота выделяется в больших объемах, зловонная. Особую настороженность должно вызывать наличие крови в мокроте. Это может быть
это может обуславливать жизнеугрожающие состояния. Причиной кровохаркания может быть туберкулез легких, рак легкого, бронхоэктатическая болезнь, инфаркт легкого, пневмония, тромбоэмболия легочной артерии. Для подтверждения заболеваний сердца как причины кашля учитывают анамнез, наличие заболеваний сердечно-сосудистой системы. Также учитываются данные исследования, эхокардиографии, холтеровского мониторирования, ЭКГ, то есть при наличии нарушений ритма тоже такое может быть, а также ответ на терапию сердечно-сосудистых заболеваний. Кашель могут приводить также метаболические заболевания, такие, например, как подагра. Среди ятрогенных причин необходимо выделить обследование, сопровождающееся механическим воздействием на кашлевые рецепторы. Это бронхоскопия, ларингоскопия, интубационный наркоз. Также кашель может быть при вдыхании порошковых лекарственных препаратов. Некоторые эндокринные заболевания приводят к изменению слизистой глотки, что тоже может вызывать кашель. Это гипотиреоз, сахарный диабет. Несмотря на большое количество заболеваний, при которых может быть кашель, все-таки основные заболевания, при которых возникает кашель и которые чаще всего встречаются в 90% случаев, это гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, синдром постназального затека, риниты, синуситы, кашлевой вариант бронхиальной астмы, хроническая обструктивная болезнь легких и кашель на прием ингибиторов АПФ, группа гипотензивных препаратов. Обязательные исследования при наличии длительного кашля – это рентгенография органов грудной клетки, обследование мокроты на микобактерии туберкулеза. Проводится также спирометрия с бронхолитиком для определения, есть ли данные за бронхиальную астму или нет, есть ли данные за хобл. По показаниям проводят бронхоскопию, компьютерную томографию грудной клетки. Теперь золотым стандартом диагностики является положительный ответ на назначение эмпирической лечения, направленного на 3 наиболее известных заболеваний, вызывающих кашель. Это ГЭРБ, бронхиальная астма и кашлевой синдром при заболеваниях верхних дыхательных путей, ОРВИ, ринит, синусит. Так, при гастроэзофагальной рефлюксной болезни назначаются ингибиторы протонной помпы или блокаторы H2-антигистамины, ранитидин, например, фамотидин. При положительном ответе, то есть причиной кашля, понятное дело, является гастроэзофагальная рефлюксная болезнь. Так, в дополнение, если у человека все-таки диагностируется ГЭРБ, изменяя образ жизни, также можно повлиять на частоту кашля. Что сюда относится? Это сразу после приема пищи при гастроэзофагальной рефлюксной болезни не нужно ложиться. Объем съедаемой пищи должен быть небольшим. Исключаются специи, сильно горячая, сильно холодная еда. Избегается кофе, употребление кофе, помидоров, цитрусовых. Если имеется избыточная масса тела, рекомендовано снизить вес, прекратить курение. Время от начала терапии данного заболевания до наступления улучшения варьирует от 2 недель до нескольких месяцев. Лечение не считается неуспешным, пока пациент не завершил хотя бы 3-месячный курс лечения. Поскольку различные раздражители на рабочем месте могут также стать причиной длительного кашля, необходимо тщательно собрать профессиональный анамнез, то есть место работы, условия работы пациента. Также в качестве немедикаментозного лечения хронического кашля используются приемы подавления кашля, дыхательные упражнения. Благодарю вас за внимание. Видео о противокашлевых препаратах также смотрите на моем канале. Желаю вам крепкого здоровья и хорошего настроения.